В Астане служитель Фемида осужден на 6 лет. Совбез ООН потребовал от Израиля и Палестины прекратить огонь в секторе газа в праздник Курбанайт. В Алматинской области продолжается тушение пожара в Илья-Латауском национальном природном парке. Нурсултан Назарбаев поздравил Геннадия Головкина и капитана велокоманды Астана Винченза Нибали с победами. Добрый вечер о главных событиях понедельника, 28 июля, расскажут корреспонденты телекомпании СТВ в студии Антон Федоров. В Астане служитель Фемида осужден на 6 лет. Отбывать срок судья специализированного межрайонного экономического суда столицы будет за получение взятки 750 тысяч тенге. Деньги он получил от бизнесмена осенью прошлого года за вынесение положительного решения по гражданскому делу. В ноябре 2013 года сотрудниками агентства финансовой полиции в ходе проведения оперативно растных мероприятий были зафиксированы факты получения судьей специализированного межрайонного экономического суда города Астаны Кинжаевым взятки от предпринимателя в общей сумме 750 тысяч тенге за вынесение положительного решения по гражданскому делу. 12 ноября 2013 года по данному факту на основании оперативно разных материалов Агентства финансовой полиции Генеральным прокурором Республики Казахстан было возбуждено уголовное дело. 24 июня 2014 года районный суд Алматинского района города Астаны признал Кинжаева виновным в получении взятки и назначил ему наказание в виде лишения свободы сроком на 6 лет с конфискацией имущества. Отметим, что судей взяточников финансовая полиция выявляет регулярно. Весной этого года в Казалардинской области на 7 лет был осужден местный судья, который получил 100 тысяч тенге за вынесение нужного решения. А в Западно-Казахстанской области председатель районного суда настолько был уверен в собственной безнаказанности, что получил взятку в 200 тысяч тенге прямо в собственном кабинете, где и был взят с поличным финансовыми полицейскими. Более 600 миллионов тенге и 30 тысяч долларов США растратила заведующая кассой Казалардинского филиала АО «АТФ Банк». В отношении нее департамент финансовой полиции возбудил уголовное дело. Умарова обвиняется в том, что э, в период с января по июнь месяц 2014 года совершила хищение э, денежных средств, имея доступ э, в кладовую АТФ банка Казардинского филиала э, 601 миллион 938 тысяч тенге и 30 тысяч долларов США. Э, 26 июля текущего года Казардинским городским судом санкционирован арест Умаровой. Подозреваемой по статье присвоения или растрата вверенного чужого имущества грозит от 7 до 12 лет лишения свободы. В данное время уголовное дело расследуется, иная информация в интересах следствия не разглашается. А вот Казардинское управление по делам госслужбы предлагает уволить полицейского, который отпустил преступника, находящегося в международном розыске. Нурлыбек Прали, так зовут полицейского, который отпустил на свободу, предположительно, наркодилера. Страж порядка работает инспектором в Сырдаринском РУВД в отделении Кумколь. После того, как факт стал достоянием общественности, мужчина даже увольнялся из органов по собственному желанию. Но руководство ДВД через неделю приняло его на работу снова. Мы внесли предложение отстранить вас от работы. Если вы не согласны с данным решением, можете обжаловать его в соответствующих инстанциях. По словам Проли, он отпустил преступника, потому что не смог идентифицировать его, так как на тот момент не работала база данных на компьютере. Но его слова не нашли подтверждения. В областном департаменте агентства по делам госслужбы, где рассматривалось дело, члены дисциплинарного совета единогласно приняли решение отстранить полицейского от службы. К другим темам. В Лиге потребителей Казахстана оценили шансы на возмещение компенсации обманутым клиентам Гульнар Тур. Накануне общественная организация направила судебный иск в отношении небезызвестного туроператора. О дальнейшей судьбе иска и ожидаемых результатах нашему телеканалу сегодня по телефону рассказала президент Национальной лиги потребителей Казахстана Светлана Романовская. Мы не можем найти ответчика и даже в целях обеспечения иска мы написали заявление, чтобы арестовали движимое и недвижимое имущество, принадлежащее Гульна Артуру и учредителям этой организации. И пока вот как бы занимаются государственные органы, занимаются тем, что ищут это движимое и недвижимое имущество. Просто если этого ничего нету, то отвечу сейчас, вы знаете, вместе с семьей находится за рубежом, в общем-то и спросить нет кого. То есть, естественно, как бы можно будет вынести заочное решение в интересах тех людей, которые обратились в Национальную лигу потребителей, и в зависимости от того, когда это имущество найдут, уже будет обеспечен иск. То есть сейчас мы движемся по этому направлению. Претензию мы подали, срок претензии вышел, ответа мы на эту претензию не получили, сейчас мы подали исковое заявление в суд, и буквально, я не знаю, в течение месяца, наверное, будет вынесено решение. Напомним, отдых более 11 тысяч казахстанцев оказался на грани срыва из-за скандала вокруг турфирмы «Гульнар Тур». По факту жалоб клиентов компании было возбуждено уголовное дело. Также сегодня стало известно, что к расследованию подключился Следственный комитет МВД. Точная сумма ущерба и количество обманутых клиентов устанавливаются. К другим темам. Нурсултан Назарбаев поздравил казахстанцев с праздником Ураза Айт. Он ознаменует окончание месяца Рамазан, во время которого мусульмане всего мира стремятся к духовному очищению, говорится в сообщении на сайте Аккорды. В этот период еще большую силу набирают благородные помыслы и желание совершать добрые поступки, помогать тем, кто нуждается в содействии и сочувствии. Ислам призывает человечество к миру, спокойствию и стабильности. Эти высокие ценности сплачивают не только мусульман, но и весь народ Казахстана. Поэтому Ораза Айт является настоящим праздником всех соотечественников, говорится в сообщении. Более 150 детей, тем временем с ограниченными возможностями их родителей, в этот знаменательный день ждали не только угощения, но и подарков, а также развлекательные программы с участием клоунов и героев из мультфильмов в столичной мечети Хазрет Султан. На протяжении 30 дней мусульмане всего мира держали пост. Это очень знаменательное событие в жизни мусульман. И сегодня все мусульмане мира празднуют самый большой и грандиозный праздник ураза айт. Это праздник, который знаменует собой окончание поста, и каждый мусульманин пытается в эти светлые праздничные дни помочь или продолжить традицию, которая сложилась на протяжении 14 веков, а именно помогать бедным, неимущим, малообеспеченным слоям населения. Также каждый мусульманин в эти праздничные дни должен постараться навестить своих близких, друзей, товарищей, чтобы поздравить с этим праздником и поддержать родственные связи. Также в эти светлые дни мы должны обратиться со своими мольбами и просьбами Всевышнему Аллаху, чтобы он дальше помог нам, мусульманам всего мира, жить в добре, мире и согласии и попросить у Всевышнего процветания для нашей родины Казахстан. Айт это время для прощения, несмотря ни на что держать обиду на родных и близких верующие не должны. При этом примирение тех, кто находился до этого в ссоре, приветствуется вдвойне, а сделавший первый шаг, обретает милость Всевышнего. Тем временем Совет Безопасности ООН на состоявшемся минувшей ночью экстренном заседании потребовал от Израиля и боевиков ХАМАС прекратить огонь в секторе Газа на время мусульманского праздника. В заявлении Совета безопасности ООН говорится, что организация призывает к немедленному заключению гуманитарного перемирия без предварительных условий, которые позволят срочно доставить необходимую помощь населению. Также все стороны были призваны принять и полностью выполнять гуманитарное перемирие на время праздника Курбанайт и в дальнейший период, подчеркивается в документе. В заявлении также сказано о необходимости уважения международного гуманитарного права. В этой связи сторонам конфликта адресовано требование защищать мирных жителей и не допускать нападений на объекты граждан гражданской инфраструктуры. В будущем временное перемирие должно лечь в основу более основательного соглашения о прекращении огня, уверены члены Совбеза ООН. При этом организация указала на необходимость достижения всеобъемлющего мира между израильтянами и палестинцами посредством реализации в регионе концепции двух независимых государств, предполагающей создание территориально целостного и экономически жизнеспособного палестинского государства, существующего бок о бок с Израилем. Накануне в регионе провалилась очередная попытка установить перемирие. С стороны должны были прекратить огонь на сутки, но обстрелы возобновились уже спустя три часа. Вновь к событиям в Казахстане. В Караганде 4 часа тушили торговый дом «Строймарт». По словам специалиста ДЧС Жанны Дауренбековой, сигнал о пожаре поступил в час 47 ночи. Через 11 минут на место ЧП прибыли спасатели. Вот оперативные кадры возгорания. Очаг был локализован в 4.45 утра. В тушении пожара участвовали 30 единиц техники и 123 человека личного состава ДЧС. Площадь возгорания составила 1500 квадратных метров. Быстрому распространению огня способствовала большая загруженность горючими материалами здания, ну и, конечно же, поздние сообщения о пожаре. Благодаря оперативным и слаженным действиям пожарных подразделений удалось не допустить распространения огня на большую площадь. Значит, на момент ликвидации пожара общая площадь пожара составила 1500 квадратных метров. Пожар был ликвидирован. Причины возгорания устанавливают дознаватели Караганды. А в горах Алматы продолжается борьба с огнем. Ликвидация пожара в Ильялатаусском национальном парке дошла до критической отметки. И в скором времени может быть потушен последний очаг возгорания. Пожарные сражались со стихией почти двое суток. За это время были привлечены все методы борьбы с огнем. Чтобы не допустить большего урона на территории заповедника, где произошло возгорание, были привлечены вертолеты. О том, что борьба с огнем продолжается, наглядно демонстрирует лишь яркая форма сотрудников ДЧС и вертолеты. Их тут целых три. Они по очереди продолжают тушить остатки разбушевавшейся стихии. По словам спасателей, открытые очаги огня уже ликвидированы и идет работа по остановке распространения дымящихся горных участков. При этом рядом со штабом пожарных увидеть задымление уже невозможно. Непогашенные территории сконцентрированы на верхних уровнях горных вершин, Увидеть это можно лишь с вертолета. Руководство ДЧС говорит, что к вечеру планируется потушить пожар полностью. На данный момент у нас есть три очага, где мы личный состав работает, производим тушение. Эти три очага в общей сложности примерно около 650 квадратных метров. Мы, конечно, надеемся на то, что сегодня потушим. Для этого все делается. У нас имеется и личный состав и вертолет, видите, задействованы. Для этого специально привлекли два вертолета, чтобы максимально сегодня потушить пожар. По данным МЧС, в тушении пожара изначально принимали участие около 70 человек, которых доставили на место возгорания вертолеты «Казавиаспас». По первым данным, площадь возгорания составляла 7 гектаров. По информации Департамента Алматинской области, помимо сухостоя пострадали лишь единицы деревьев, причинив минимальный ущерб заповеднику. Жертвы пострадавших нет. Напомним, в ночь 26 на 27 июля в нацпарке в долине реки Каргалы произошел пожар. Областной ДЧС развернул оперативный штаб в Большом Алматинском ущелье. К работе привлекли три вертолета. Тушением огня занимались 120 человек личного состава ДЧС Алматинской области. Также были задействованы специалисты КАЗа охраны работники Леолатавского нацпарка и другие службы. При тушении использовано 26 единиц техники. За время тушения на место пожара посредством вертолетов было сброшено около 80 тонн воды. Это не первый случай столь крупного пожара в горах национального парка Илья Латау. Сезонные пожары сухостоя возникают периодически с апреля по ноябрь. Только с начала года было зарегистрировано 177 фактов загорания сухостоя. Алия Жапакова, Мадиша Ахмед, Турбек Адельбеков, СТВ. Синоптики обещают потепление в начале августа, а до этого времени метеорологи рекомендуют не убирать далеко зонтики и дождевики. На большей части территории Казахстана пройдут сильные ливни и грозы. В ближайшие несколько дней проливные дожди, ветра и даже град ожидают жителей севера, востока и юго-востока страны. Максимальная температура в этих регионах едва достигает 20 градусов. А вот на юге и западе Казахстана дождей не будет. Столбики термометров там местами поднимутся до 35 выше нуля. В Астане ожидается 31 июля без осадков и постепенное повышение температуры. Если сейчас в данный момент 15 градусов, то с 31, с 31 июля ожидается ну, постепенно 20-22, затем 22-24 тепла. Ну, по всей территории ожидаем с 31 июля уже установление устойчивого погоды. Изменения погоды синоптики прогнозируют и в начале августа. Осадки прекратятся, а воздух по всей республике прогреется до плюс 30. В Алматы завтра, 29 июля, в связи с прогнозом сильных дождей на отдельных горных реках Алматинской области ожидаются паводки. Возможно, формирование селевых выбросов. А в Кокшита около 40 домов подтоплены из-за ливня. Стихия обрушилась на город и парализовала движение на отдельных автомагистралях. Калмакан Досетов – один из тех, кто стал жертвой водной стихии. В три часа ночи его дом смыло во время паводков. Коммунальщики до сих пор не оказали помощь мужчине. Пришли, посмотрели, сказали, что весь город сейчас в воде, и они мне пока помогать не будут. Они позже еще зайдут и решат проблему. С тех пор никто не приходил. К моменту, как мужчина проснулся, вещи и мебель в доме уже нельзя было спасти. Кроме Калмакана еще 40 жителей с такой же бедой. Помимо домов страдает и дорожная инфраструктура. Вода на дорогах мешает автотранспорту проехать по улицам. Невозможно движение автотранспортных средств за сильных, выпавших сильных ливневых дождей. Нами было направлено сюда 4 единицы техники. Это, вот, как вы видите, пожарно-насосная станция, автомобиль рукавный, две основных автомобиля АЦ по частным заявкам, а также остальные машины 3-4 у них тоже работают по вот, э, магистральным улицам. В общем, ну, так сказать, что, конечно, очень воды много. В основном это от того, что сильно много воды, и она не успевает глотки вот, и так далее, они не успевают их пропускать. Вообще, ливневки. Ливневки, ну так, работают. Вот видите, все она бежит, но не успевает. Сильно очень накопление воды образовалось. Сейчас вот делают купол, мы там его прокопали траншею, чтобы вода быстрее шла. По прогнозам синоптиков, улучшение погодных условий не предвидится. И в ближайшие два дня метеорологи обещают увеличение атмосферных осадков. Алия пакова СТВ, Кукшетау. Научно-познавательная экспедиция по караванному пути Шоканова Лиханова добралась до древнего города Турфан. По пути казахстанским путешественникам удалось пообщаться с местными жителями, которые живут и работают при температуре свыше 60 градусов. В первый день научная экспедиция посетила город Урумчи. Там казахстанцы встретились с представителями Министерства туризма Китая. По словам руководителя экспедиции Орденбека Мазбаева, представители Поднебесной заинтересовались маршрутом экспедиции и идеей создания Центральноазиатского Золотого Кольца. Сегодня была встреча в Министерстве туризма СУАР. И при разговоре, при беседе мы обменивались мнениями, идеями о развитии туризма между двумя странами. Оказывается, те проблемы, которые присутствуют у нас в Казахстане, эти вопросы волнуют наших китайских коллег. Основным упор они делали, что э, при переходе границы э, привести порядок туристской формальности, это визовый режим, переход границы и нахождение на территории Казахстана, и посещение некоторых мест и так далее. Из города Урумчи экспедиция по следам Шукана Валиханова отправилась в древний город Турфан. Как рассказывает научный руководитель экспедиции Жан Иминов, город государства Турфан был знаменит на весь мир и играл большую роль в развитии региона. И сейчас этот исторический памятник мог бы заинтересовать многих туристов. Здесь в песках был создан удивительный город, удивительное государство, турфанское дикутство. Государство играло огромную роль в средние века. Чем оно интересно? Что здесь в пустыне древние турфанцы создали оазис. оазис. А как они могли создать древний оазис в такой пустыне, где температура, как сегодня, поднялась выше 60 градусов, температура земли почти 90 градусов? Древние турфанцы, древние уйгуры из каждого родника, из каждого высокой снежной горы проводили каналы, подземные орыки. Обычно копали землю на уровне ниже 5 метров и под землей выкапывали арыки. И эта вода арычная обычно соединялась, она из ручков превращалась в арыки, порой в речки подводные. Расположен турфан в центральной части Синдзяна, у подножья Тяньшанских гор. Основное население – уйгуры. Температура земли в этом городе настолько большая, что местные жители используют ее для варки яиц в котле. Такое необычное угощение опробовали и наши участники экспедиции. При такой изнурительной жаре яйцо, вот, которое находится в земле, при температуре 88 градусов и выше, готовится за полчаса. Вот, например, я попробую сейчас одно из яиц, которое было сварено при такой температуре. Вот смотрите, яйцо горячее. Я его чищу. Оно уже сварилось. Напомним, экспедиция в Кашгарию по следам великого ученого Шуканова Валиханова стартовала 24 июля и будет продолжаться в течение 12 дней. Участникам предстоит на машинах преодолеть 6 тысяч километров. Основной целью экспедиции является создание туристического маршрута «Центральноазиатское золотое кольцо». Адилю Нербаев, телекомпания СТВ. И в завершении выпуска еще об одном. Нурсултан Назарбаев направил телеграмму поздравления капитану велокоманды Астана Винченцо Небали в связи с его победой на многодневной гонке Тур де Франс. Президент отметил, что в течение месяца казахстанцы были свидетелями состязания лучших профессиональных велогонщиков мира. Глава государства выразил спортсмену и всей велокоманде Астана признательность за плодотворный труд и самоотверженную борьбу за лидерство на главных стартах велоспорта. Нурсултан Назарбаев пожелал Венчен Небали крепкого здоровья, благополучия, дальнейших побед и новых достижений. В 2013 году мы выиграли Джира до Италия, чуть не выиграли Уэльту, заняли второе место, хотя уверенно лидировали. И это был такой в прошлом году подготовительный сезон для любой команды, на которой участвует в системе про всегда важно выиграть Тур де Франс. И вы помните, что в 2013 и в 2012 годах блистала команда Sky, Альберто Кантадор вернулся в очень сильную позицию. И то, что мы в этом году доказали, что команда Астана является одной из лучших, если не лучшей во всем мире. И, конечно, я считаю, это выдающийся результат всей команды и менеджмента, и мы как поздравляем всех болельщиков Астаны с таким большим успехом. Также глава государства в Телеграме днем ранее поздравил Геннадия Головкина с победой над австралийцем Дэниелом Гиллом. Казахстанский боксер нокаутировал своего соперника, одержав победу в третьем раунде, сообщает портал Вести КЗ. Поединок прошел на арене Мэдисон Сквер Гарден в Нью-Йорке и стал главным боем вечера. С первых раундов поединка Головкин начал активно прессинговать соперника и в один из моментов его визави оказался на настиле ринга. Однако Дэниел Гиг сразу же поднялся и достоял до гонга. Второй раунд Геннадий Головкин вновь начал очень активно отправив экс-чемпиона еще раз на пол, после чего ему был отсчитан первый нокдаун. После нокдауна в третьем раунде судья остановил бой, засчитав Гилу поражение. Таким образом, Головкин в одиннадцатый раз защитил титул чемпиона мира в среднем весе по версии WBA и в восьмой по версии IBO. И это была вся информация выпуска. Если у вас есть интересные темы, звоните, телефоны наших редакций в Астане и Алматы на экране. Но я с вами прощаюсь, всего доброго и до встречи в эфире завтра.